Доброго дня, вітаємо телеглядачів в Черноморскую телерадиокомпании и телеканалу «Социальная краина» у студии «Костянтин Крупский». Поруч земною украинский шоумен, комик, ведущий, резидент Клаб Юэй, автор нового юмористического направления «Дом смеха», продюсер группы «Бегуди шоу» дядя Жора. Добрый день. Добрый день. Мы хотели бы посвятить эту встречу. Вообще, как живет комик в стране, которая практически в состоянии войны? И мы можем начать вот прям распорядок дня, вот допустим там вот будний день обычный берем, а утро а, вы просыпаетесь примерно mm -hmm. во сколько? Э -э вот у нас чуть-чуть по-другому день построен, да, потому что утро начинается, -э ну, начинается позже, ну и, соответственно, вечер заканчивается тоже позже. Ну, как вечер, это тоже рабочий день, потому что рабочий день немножко уходит в ночь, mm -hmm. потому что все-таки, ну... Э пытаемся делать, продолжать делать то, что делали, да, как-то как-то пытаться в тяжелое время, ну, э, внести все-таки свой позитив, то, что мы умеем лучше всего делать и как-то своим э, своей работой и позитивом немножко при, э, при, принести пользу, да, вот вот той же ситуации э, в стране. Ц, Поэтому цитата так. ваша: я юморист, жизнь слишком коротка. Грустить не надо. Надо учиться смеяться и жить позитивно. Именно об этом мой первый альбом. Мы говорим о дебютном альбоме под названием ⁇ I Love You Baby ⁇ да, есть э, и такой, э, такое направление в нашем творчестве, которое появилось э, вот буквально последний год, это музыкальное. Да, то есть основное направление был юмор, комедий э, комеди клаб комеди шоу. Вот сейчас еще, ну, я думаю, там второй части мы уже поговорим о, угу. о юмористическом направлении. Но э, музыкальный альбом ⁇ это такое новшество, э, причем э, неожиданное и для меня тоже, потому что я особо не певец, но немножко решил себя попробовать в музыкальном творчестве и вместе со своими подопечными группа Бигуди Шоу, 4 ярких блондинки, поющее вокально-юмористическое шоу, да, там, которое мы пытаемся создать, и вот уже вот на протяжении там, года, в принципе, э, уверенно движемся вперед-вверх и развиваясь во все стороны, да, и вокальные и так далее. Поэтому первый альбом представили, называется I Love You Baby, включает 17 треков, э, разные, опять же, позитивные песни для хорошего настроения. То есть... У нас м -м, вопрос к вам практически, вот если бы вы были психологом, uh -huh. вот мы задаем психологам вопрос, а как вот в наше такое время сложное научиться все-таки мыслить позитивно? Что для этого нужно делать? Ну, как? Ну, надо же как-то мыслить позитивно, потому что, ну, вот я сам вот находился, да, и там встречая друзей и коллег, вот это время тяжелое, да, когда там весна-лето была, да, ты, ты всех встречаешь, и как там, да, вот, вот новости, вот новости, все сидят в новостях, и реально видишь, что люди как-то начинают сереть на глазах, потому что, ну, ситуация и новости, в которых ничего особо хорошего нет, тебя расстраивает немножко, поэтому как-то, ну, хочется какие-то позитивные моменты вносить и немножко там отвлекать, ну и себя и других немножко, да, и в процессе немножко принося пользу и этим, да, ну немножко эмоциональным даже. Состоянием. У вас нет какого-то такого рецепта там взять 100 грамм друзей, добавить 150 грамм тертых позитивных новостей, все это залить свежевышитым соком, я не знаю, лето или что-нибудь еще, все это выпить и сразу начинаешь мыслить позитивно. Не, ну, мы, мы вот стараемся все-таки, ну, все-таки каждый создает настроение себе сам, да, или там пользуясь там не, не услугами, да, или там творчеством других. Кто-то включает в себе любимого исполнителя, послушать, отвлекся, кто-то там э, смотрит там концерты или фильм, кому-то достаточно прочитать книгу, кому-то просто уехать в теплые края и там забыться, да, каждый по-разному. Кто-то идет в спортзал. Вот, это тоже одна из песен, кстати, в альбоме там про спортзал. То есть мы стараемся брать песни, которые близки народу, которые близки всем там по духу, по настроению, там есть про спортзал, есть про девушек про губки уточкой есть про лето вот последняя летняя песня которая очень хорошо зашла и ну на все музыкальные каналы и в принципе много нам все кто слушал всем очень нравится и на дискотеке там немножко она попала и так далее еще успела в летний период безумное лето да вот вот про то безумное хорошее позитивное лето для которое мы собственно желали всем А тексты песен кто пишет для группы по-разным для вас да да, есть ну половина песен это собственно свое там авторство там свои идеи, часть песен есть с доработанная с авторами, часть есть купленных от ну, в готовом виде уже от авторов. То есть мы смотрим, высылаем, у нас постоянно там высылают нам авторы, пишут нам постоянно авторы, люди, которые там хотят попасть в наши проекты, хотят сотрудничать с нами, ну, а мы, в принципе, и ищем как раз таких талантливых людей, которым, с которыми интересно вот поработать и там, найти выгодное взаимосотрудничество. А некорректные вопросы можно задавать? Конечно. Да, неэтичные. У нас все дешевеет, вот сейчас квартиры там подешевели, да, бензин подорожал, доллар пошел вверх. Песня сейчас дешевеет на рынке, вот, на рынке Шоу ну, на рынке шоу-бизнеса сейчас э, тоже сложная ситуация, так и виз, как и везде, потому что а в нашей сфере тем более, потому что у нас развлекательная сфера, а вот сейчас как-то немножко не сильно до э, развлекало в стране, вот, поэтому, но все равно, ну все равно это осталось, все равно в каких-то частях есть, все равно есть какие-то там семейные праздники, да, там узкие корпоративные праздники, где, ну там на спокойных территориях, скажем, еще продолжал, ну, как бы продолжается, да, оно, оно есть, оно никуда не, особо и не денется, вот, но э, все равно это, ну, сложнее, меньше, то есть э, ограничилась немножко, вот, вот, да, развлекательная сфера, но пытаемся что-то делать, пытаемся не стоять на месте, пытаемся продолжать э, что-то творить и как-то, чтобы без этого была польза, потому что даже мы сейчас вот запустили концерт э, «Дом смеха», это новый юр юмористический проект в формате comedy шоу Да, там примерно как э, Comedy Club Украина был. Э, Такое планируем его делать систематически. Но, как бы, чтобы, опять же, не, не только от, отвлечь людей немножко в сторону позитива, но еще и там часть вырученных средств мы э, планируем перечислять там, да, и, ну... В, ну, на благотворительность, э, в частности, на, на нужды э, от, военные и так далее. То есть, ну, то есть, пытаемся, э, говорится, совместить и приятно и полезно. Uh -huh. А формат вообще дома смеха, потому что я читал про него, то есть там резиденты э, Comedy Club Украина принимают участие, э, потом э, вы, и как-то еще люди могут туда тоже заходить, и тоже как-то вообще там да, абсолютно да. без опыта. Формат Понимаете, смешанный, то есть это концерт, э, камеди-шоу, ну, то есть есть комики со своими номерами, есть некая линия концерта, это некий дом, в который приходят, скажем, мои друзья, там, да, или просто талантливые люди э, и показывают свое творчество. То есть живой зритель, атмосфера живого концерта, но помимо этого есть еще момент, что это э, открытая площадка, то есть мы ее открываем для всех желающих, то есть всех, кто вот э, может прислать к нам свой материал, э, свое видео с выступления, там будет открыт специальный там сайт, опять же, доступный всем. Э, э, и после некого отбора, кастинга, будет возможность попасть на сцену. То есть концерт будет раз в месяц, ну, планируем, по крайней мере, так. А цензура какая-то присутствует? То есть, допустим, шутки на политическую тему или на тему, там, взаимоотношения украинцев и россиян не приветствуются? Или какие-нибудь еще там? Не-не, конечно, присутствует цензура, то есть это, ну, э, телевизионный... Э, красивый юмор. Вот. Ну, естественно, ну, политику мы будем уходить. То есть мы уже последнее время ну, то есть уходим от политики, потому что уже, наверное, политика немножко уже начинает раздражать всех. А у вас же и свое ивент-агентство, если я ничего не путаю. Это правда, что многие ивент-агентства переходят больше а, от корпоративов, которых становится меньше, в сторону свадеб, которых ну, в принципе количество не уменьшается, люди все равно женятся, просто бюджеты, может быть, как-то там ссыхаются? Да, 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 да. Сыхаются. Да, ну, мы работаем не только как артисты, скажем, де действующие, да, развлекательного жанра, но еще и как организаторы, да, имея свои ивент-агентства правильно правильно сказано что сейчас на рынке немножко тенденция ну во-первых не разбериха с курсом доллара которая всех немножко опять же еще ниже опускает вот у стоимости которые были на, на, на еще пару месяцев назад поэтому в принципе сейчас просто идет гибкая схема то есть заказчик пытается ну максимально удешевить за счет того что это уже да там курс доллара очень большой поэтому договоренности идут как зачастую уже в гривне да поэтому э, там ну обычно принято было там приравнивать к доллару э, это одно уменьшается. Есть вот те праздники, как, о которых я говорил, которые, вот, вот свадьба относится к тем праздникам, семейным праздникам, которые, да, если люди уже договорились полгода назад, то они, собственно, ну, все равно делают свадьбу, просто уже не, не такую шикарную, как планировали, да, учитывая там, да, какую-то там ситуацию, там, и экономическую ситуацию, там, и финансовую, и так далее. Поэтому делается все равно, ну, семейный праздник, все равно он должен произойти, потому что это, ну, как бы узкий семейный праздник. Тяжело работать вообще вот с девчонками в группе Бигуди Шоу, ну мне кажется женский коллектив он немножко такой он достаточно специфичный и там нужно держать ухо в вот востро так вот а вы вообще получается ну как бы еще и руководитель там же наверное, какие-то сплетни они что-то там хотят ну да с девочками, это та ситуация, когда с девочками с одной стороны легко, с другой стороны очень сложно, потому что вот эти женские да и разговоры и отношения и амбиции да и вот эта вот вот, вот женская тематика, она да немножко такая ну, тонкая вот, но э, у меня уже опыт просто большой в этом есть, потому что Бигуди Шоу вообще проект начался еще три два с половиной года назад, там около трех лет, и он начался как юмористический проект. И на то время, когда я э, создал э, юмор, ну, была попытка создать э, юмористический женский украинский проект да то есть оля э, а от комедии. Э, comedy woman на данный момент mm -hmm. там отлично существует в москве на данный момент ну на то на тот момент была попытка создать наш украинский продукт причем они ну появились где-то в одно время вот но на то время у нас было 24 девочки вот представительницы разных команд квн просто ну, харизматичных девчонок которых мы отбирали там с кастингов, смотрели и вот это были разные дуэты единицы там у у нас и девочка на гитаре была очень яркая, Татьяна Электра и, там, и разные дуэты женские. Всё. Но э, женский юмор немножко м -м, сложно показал себя, поэтому мы сократили количество до, до 7-8 человек, и в итоге потом ушли в паузу, и вот пусть, спустя год-полтора решили переформатировать уже проект в сторону вокальную немножко. А женский юмор, это потому что, ну вот на самом деле, допустим, и в цирке кло, клоунес меньше, да? да? И вообще, ну, женщины, они как бы не позволяют себе в большинстве случаев смеяться над собой. То есть вот поэтому женский юмор как бы вот у вас Нет, не ну, пошел? сложнее, потому что, yeah. во-первых, во где Девушкам-юмористам сразу предвзятие отношений, вот со стороны публики, тем более ну тот мужчина, если девушка скажем внешний вид девушки э, позволяет <laughs>, любоваться, да, то тогда мужчины еще воспринимают, а а женская аудитория наоборот немножко предвзята. Uh -huh. Ну плюс должен быть опять же хороший юмор, который доносится вот артиста, поэтому в итоге в итоге должны очень много составных э, да, получиться, чтобы юмор э, заходил сразу. Поэтому ну вот изначально как-то к девочкам предвзятие типа вот вот ну как-то вот сразу недоверие такое, поэтому девочкам сложнее завоевать публику вот, не, не, ну, по сравнению с мужчиной. А, сделаем небольшую музыкальную паузу, посмотрим а, клип на песню а, там «Сумасшедшее лето», да, если правильно? «Безумное лето». «Безумное лето», ле... а, группа «Бигуди Шоу» и «Дядя Жора. Яркое воспоминание про лето». И там же тоже вот все позитивно, все очень динамично. Конечно, да, есть вот солнце, все. солнце, море, хорошее настроение, вот чего собственно и всем желаем. Смотрим. Бизнес. кусочек безумного лета от Бегуди Шоу и от дяди Жоры. Полностью альбома презентации еще не было. Или уже была? была, мы представили в первом варианте цифровой альбом. Uh -huh. То есть сейчас его можно скачать ну, в цифровом виде на всех источниках. Там, как скачать, можно зайти к нам на сайт jora.biz. Там есть вся информация, все коды, цифры и так далее. То есть можно поставить на рингтон, можно скачать в электронном виде и на Google и на яндекс, и на мобильных операторах всех. Да. Uh -huh. И вот сейчас вторым этапом мы уже печатаем непосредственно сам сиди сиди диск и где-то вот через там недельку вторую я так думаю что вот как раз на концерт Comedy шоу дом смеха 6 числа мы планируем презентовать новую видеоработу в поддержку альбома это э, песня стерео бигуди шоу э, новый клип вот и там же возможно презентуем и уже сам сиди альбом а, музыканты шутят, причем сами музыканты шутят а, по поводу того, что если а, музыкант а, сделал концерт с симфоническим оркестром, значит все. Он поставил точку своей карьере, значит больше он уже ничего не сможет <т notch> такого сделать. А, не шутят ли так комики? Если комик после того, как он выходил на сцену и там а, делал стендап, если можно так сказать, <DVD> то потом он уже запел, то это все это, точка. Нет такой шутки да среди не, шоу? Нет, это просто такая пр проба пера, скажем так. Это Она появилась вообще случайно, мы снимали скейт-шоу, скейт-шоу понаехало, и <coughs>, нужно было прописать саундтрек, ну, заставку, музыкальную заставку. Uh -huh. И я просто ну, написал песню и э, спел ее. Все, и это нам зашла как музыкальная заставка к песне к скейт-шоу понаехала, все. И после этого как-то оно понравилось вот, вот вот именно создавать музыку, да, творить музыкальное творчество. Вот. И после этого как-то пошла вторая песня про iPhone, э, там третья, и пошел такой степ-степ-степ. Э, я серьезно к этому не отношусь. Я так отношусь к это как э, вот к пробе. Вот и вот, а вот еще одна песня, вот еще один клип сняли, вот еще, еще. Но уже оно начинает работать как, э, ну, все-таки музыкальное творчество, и даже уже вот э, люди спрашивают вот мы там знаем что вы там еще песни поете а можно там еще пару песен спеть вот но пока Пока мы еще не подготовили музыкальную программу, сейчас в процессе. Пока сейчас вот новая программа Бигуди шоу готовится, и собственно вот дядя Жора все вот вот скоро разродится и запоет уже все таки представим уже в живую музыкальную. А программу. Вы говорите, что вы к этому не серьезно относитесь, а к чему вообще серьезно относится комик, там шоумен, э, артист такого развлекательного жанра? Вот вот это вот серьезная тема, и я к этому серьезно отношусь. Не, ну вот собственно работа наша работа есть серьезная, да, несмотря на то, что мы делаем несерьезно вещи, то мы, ну, мы к ним серьезно относимся. Ну, это я так образно сказал, не серьезно, в плане, э, все-таки, я считаю, что я там артист разговорного жанра больше развлекательного, там, да, юмористического, то есть, вот ну, юмор это мое основное направление, а э, музыка это как э, хобби да, вот, вот мы пробуем, пробуем, но я вижу, что понемногу хобби перерастает уже и скоро перерастет, возможно, в профессиональные интересы. Точно так же, как песни, там, допустим, можно купить, да, и исполнить ее. Можно ли купить шутку хорошую? Есть ли такие скетчисты, которые пишут и пишут для вас? Да, конечно. Ну, все все можно купить а юмор, тем более, потому что ну, юмора хорошего мало э, людей, которые могут создавать писать юмор тоже мало. если они есть, то они уже где-то заняты или задействованы в других проектах. поэтому э, собственно с авторами ну, вечная проблема. То есть мы вот, если запускается новый проект, э, то проблема первая это хорошие авторы, которые понимают как писать э, шутку, э, а их к сожалению мало. Вот, поэтому... ну, это так же, так же, как и с ведущими. Вроде бы телеканалов много, да, хороших ведущих да. А, мало. А, переходим к работе на телевидении. Вы как-то и перестроили вообще прогноз погоды на одном из телеканалов. А, вы ну его да. ведете, и обычно это должна была быть девушка, вот такая, как из Бигуди шоу. Она должна стоять на э, зеленом каком-то фоне, э, сзади нее там монтируют карту Украины, и она это все рассказывает. И причем очень напряженно, читая суфлера. А вы как-то вот на улице, э, в центре, я видел там в Марининском парке, э, как-то вот оно все так вот да. живенько все выходит. Да, вот э, Собственно, на одном из каналов, да, с сентября месяца стал ведущим прогноза погоды. Ну, естественно, погода от дяди Жоры, поэтому она немножко стебная, веселая, такая позитивная. Мы пытаемся донести прогноз, банальный прогноз погоды, да, который обычно он стандартный, да, там uh -huh. на севере плюс 5, на востоке такой и так далее. Но тут пытаемся внести как-то его по-новому собственно мы это не не студия не павильон мы постоянно снимаем в разных местах плюс даем порцию юмора задействуем людей и в итоге получается ну вот этих минута полторы прогноза но очень позитивненьких веселеньких ну и наверняка с сентября месяца что-то уже вот такое на улице что-то интересное случилось кто-то подошел кто-то сказал дубль какой-то не удался но всегда хочется от артиста услышать какую-то интересную такую историю смешную ну, которая Произошло. Постоянно, да, постоянно что-то происходит. Вот э, один из последних мы снимали в зоопарке, вот и очень было интересно, когда немножко вот там зебры ну животные себя очень интересно вели, да, то есть они то подбегают, то убегают, то вот вроде бы мы приготовили уже кадр и вот вот хотим сказать и тут буквально какой-то ну любой звук и сразу все убежали и, ну перед этим 20 минут готовили, чтобы как бы именно найти вот этот кадр ну каждый раз это ну очень интересная съемка они каждый раз новые люди, каждый раз новое место, новая локация и все время что-то происходит тут даже это как вот за юмор когда меня спрашивают любимую шутку я ну, всегда не могу сказать потому что их очень много или любимый анекдот там да мы тоже еще есть есть еще там приколы о дяди жоры мы снимаем пока для ну там интернет проект Ну уже он там был на телевизионном на, на одном из каналов тоже но пока пробуем тоже их очень много нельзя там один выделить как-то поэтому а в жизни вообще, э, ну как бы вот э, человек, который развлекает, он наверное грустный, замкнутый, молчаливый, скромный. Это стереотип, да. Как-то вот я не знаю почему, но все как-то думают, что вот вот все там комики, юмористы в жизни очень грустные. Наверное, не все. Вот нет, я, ну я вот вот такой, как я там, я вот такой здесь, собственно такой я и там в семье, дома с друзьями. То есть я стараюсь там быть всегда на позитиве. То есть мой основной девикс это всегда на позитиве. Ну и э, вы промолвились или обмолвились о том, что вы приехали из Николаева, отмечали э, день рождения КВН 6 ноября. 8. 8 ноября это было. 8 ноября, Международный день КВН, да, так как я выходец оттуда и, в принципе, многие комики юмористы выходцы из КВН. КВН это такой приятный кусок жизни, который дал хорошую школу для, вот для будущего, собственно, да, потому что вообще по специальности я юрист, но в это же время, в студенческие годы, начался, началась игра КВН, которая поглотила, и, собственно, диплом лежит на полке, а видите, все-таки вместо тем, чтобы сидеть в кабинете и пересматривать законы или там, да, иметь дело с юриспруденцией, то вот я ушел в шоу-бизнес немножко. За но работу. зато все-таки, если вы будете подписывать какой-то тут уже вас так сложно будет обмануть и в терминах да, вы да, разбираетесь. Да, кстати, подготовка университетская тоже дает о себе знать, поэтому тоже это, это помогает. А это был действительно международный праздник в Николаеве? Съехались из других стран не, или это, это такой это Николаевский? Нет, не, это день. Ну, это международный день, его отмечают все кавенчики. Угу. То есть это. Не, не, а вот в Николаев вот приезжали команды. Это просто одно из заведений сделала у себя, так как там много кавенчиков и организаторы, да, и вот сделали такую вот ну, вечеринку. Угу приуроченную к дню КВН. Вот. Поэтому, собственно, ну, пригласили человека, который имеет э, отношение к КВН, поэтому мы вот вместе провели, провели праздник, сделали вечеринку и вместе отметили. А сейчас вот в связи с, позиции с событиями и войной между Украиной и Россией, связи КВНчиков нарушились как-то? Вот, стало как-то напряженнее разговаривать, переговариваться, ну... встречаться, общаться? Ну, особо, ну как, есть, конечно. Ну, это все личные контакты, да, это личные знакомства, тем более там даже и в России много э, там кавенчиков, юмористов, комиков, комеди-клабовцев, которые, в принципе, тоже из Украины. Uh -huh. Ну, там тот же Рева, это тоже он, ну, украинский парень. Александр Ева и так далее. Поэтому ну, мы общ, ну, общаемся на, на личном уровне, общение продолжается. Немножко я знаю, что в плане э, ну, деловых там, отношений, немножко вот, там, и с каналами и так далее, там, по э, русскому контенту и по телевизионному продукту немножко видимо, ну, нарушается, это понятно. Но в целом это личное, это, это просто ну, хорошее знакомство, дружеские отношения, поэтому тут. Ну и на этой дружественной ноте тогда и закончили. Да. Дядя Жора был у нас в студии, говорили про дебютный альбом его <coughs> и группы Бигуди Шоу, про новый комедий э, проект Дом смеха, который стартует 6 декабря, да. и про вообще про юмор в сложной ситуации. Да. Ну... Ему нужно быть. Да, да, надеемся, что сложная ситуация побыстрее закончится. Всем мира, добра и вот хорошего настроения и позитива. До на телеканале Черноморской телерадиокомпании, на телеканале Социальная Краина мы обовязково повернемся.